так похлопаем. Это событие. Да. Вот, ну и там и такие осторожные отклики, такие вот. Я, наконец, развернулась, там написала все, что думаю. Одна дура пишет: вы что? Вы же такой националист! Вы что, опять заставили? Вы же интернационалисты! Ну, я озверела вообще и написала: может быть, кто-нибудь напишет про русского национального православного поэта, что он из себя представляет. Или вот, и сразу закрыли сайт. Я подумала, что из-за меня так блокировали. Но днем открыли, поэтому пока не выяснили, из-за чего. Во-первых, Свет Андрей, поздравляю с наступлением. Сколько он пишет, как, не могу, там же все в подтексте, там же столько знаний, там же столько гнева и любви, это же с ума можно сойти просто. Ну так вот, а Света Зырневой, наша кировская, замечательный поэт тоже, ну вот не смогла приехать, уже второй год, я говорю: Света, я с тобой прекращу дружить, если ты к нам не придешь. Надя, я к тебе клянусь, приеду, всем привет от нее. И сейчас я выходила, позвонил Георгий, о господи, сейчас забуду, Ветров. И он со мной познакомился в том году на пленуме. Вот. Оказался потрясающий поэт. Во втором номере «Юности», если кто-то это знает, о нем Анинский написал. Замечательно. Он сказал: Надя, пусть они меня не знают, но передай привет. Вот я передала. Андрею Попову, спасибо, друг, называется. У нас опять ненастная погода, но это прихоть мировой элиты. Спасибо, что в любое время года мы жить как люди на Руси привыкли. Спасибо, друг, что в Бога не играешь, а просто веришь, как умели предки. Спасибо, что меня ты понимаешь, хоть среди друзей теперь такое редко. И хорошо, что в новый день рождения могу сказать тебе одно и то же. Спасибо, друг. Ну вот, стихотворение опять на прошлогоднее похоже. Юбилею. Сами знаете, что, к сожалению, будет не 17, а 75, 3 июля. Я вот делаю книжку такую, свободную. Из того, что не напечатано, из того, что мне самой нравится у себя, и из того, что новое. Ну и вот поэтому с самых разных лет стихи всякие буду читать. Но так как я активная очень в ВК, то кто в ВК заходит, то может и знает, но простите. Это вот неожиданно нашла про мужа. Вот. Ну, это еще давно было, но, в общем, такой вот маленький. Громом мне называется. Лондонской казах, я тоже девушка темпераментная. Кто-то чувства пускал на раскаты, кто-то в отчаянии вдогонку летел, кто-то внезапно стихал виноват, пряча ладони в ожогах от стрел. А на рассвете, считая минуты, до зарождения нового дня, вдруг появлялись в лугах незабудки, воспоминанием воды и огня. Эти улиц пролеты, на птиц перелеты похожи, на высотки похожи, это 86-й год, на высотки похожи строптивых небес этажей, в центре города ЗАГС, на окраине кладбища. Что же, между ЗАГСом и кладбищем не помещается жизнь? От пустой суеты ухожу в тишину кабинетов. Здесь любимые книги и прежних веков голоса. Здесь врагов имена, похоронены в старых заветах, но в новых записаны лучших друзей имена. Здесь в вопросах веков все ответы на наши вопросы. Здесь молчат мудрецы о наивных потомках скорбя. Возвращаясь к тебе, чтобы покаяться нежно и просто, говорю: потерпи, я почти понимаю тебя. А вспомнить нечего сегодня вечером, 98-й год, а вспомнить нечего сегодня вечером, и делать нечего, и Бог с тобой. Какая прежняя, какая вечная, какая встречная прошла любовь. На этой станции не те дистанции, на этой станции вокзалов нет, и выйдет стрелочник, и мы расстанемся, и нам достанется весь белый свет. По снегу спелому, по следу смелому, по платью белому седой зимы проходит памятью тропинка белая, но к той тропиночке не вышли мы, а вышли к встречному разладу вечному, да быстротечному, как у земли.
И вспомнить нечего сегодня вечером, и делать нечего, и Бог с тобой. Заточение. Писала часть в 99 году, закончила в том. Мое заточение с моей же свободой совпало. На нежность похожа задумчивость тихая книг. А в доме нарядно, наряднее еще не бывало. Кипит самовар, и под окнами спит снеговик. И думать непросто, хотя разбираешься грудью. Запутались ходики стрелок, поняв беспределом. Аленушка плачет, а Днепр все хорошее повольно, а кот не ученый, но цепь золотую навел. И капает время, слезами копили свечки, и падают звезды, чтоб август с собой поджечь. А хочется правды, приходишь на черную речку, где с нами навек наша белая речка. На покровах не выпал снег, и осень нас дождями закидала. Ей не хватило солнышка на всех, она его себе приберегала. А я всегда блущу на покровах, как будто землю пробивают кожно, как будто я бывала не права на покровах. И осень это помнит, на покровах, и осень это помнит. И что мне делать, если меркнет свет, там, где недавно жизнь торжествовала? На покрова опять не выпал снег. Его, наверное, тоже было мало. Нам не дают весть. Это я читала, но хочу дать. Нам не... С нами нам не дают весть. Переживем. Нас облекли пить, не спилить. Лисами сплошь наш заселен дом. Где коготок там, целиком лис. Мы на своей земле, как в плену. Столько хороших слов не продаст. Нам объявил враг третью войну. Русский, уже пора, это не час. Час роковой икс, люди людей. Дружбу на миг гляди и зашел. Нас не считают уже за людей. Это, по-моему, нехорошо. Горести выше крыш, в крышах выше. Нас научили лгать и терпеть. Нам не дают петь, это шиш. Русским без песен жить, это смерть. И потому вам говорю, чтоб спохватились на рубеже. Я не тону, и я не горю. Русский давно бессмертен уже. Какой не будет день и час, какой не будет год и строй, когда я думаю о нас, в душе луч солнца золотой. Ты выпал мне, как Божий дар, ты выпал мне, как белый свет. Уездный город Сыктывкар на счастье выбрал нам билет. Я столько песен извела на то, как встретились с тобой. А на Дунае не была, и он уже не голубой. Ты слышишь? Где-то в небесах. А я запомнила навек и синеву в твоих глазах, и твой почти мальчиший смех. И лишь на черной калитве все те же наши камыши, и те же мысли в голове, и также звезды хороши, и не кори ты отчий дом, и не ревнуй ты отчий край, когда с любимым мы вдвоем на всей земле, на сердце рай. Зачем звонят колокола, когда луч солнца золотой? Я столько песен извела, а ты не взял меня с собой. Сидит тоска, худые ножки свесен передо мной, и снег границы лень. Во всей вселенной щелка света месяц. Неужто завтра снова будет день? Неужто солнце захотнет оконце и выстрелит лучами свысока? И снова в мире будет день и солнце. Куда тогда ты денешься, тоска? Я не знаю, сколько у меня минут будет. Ну да, я все прочту. Или еще кто-то после меня? 10 минут еще. А кто-то еще есть? Ну просто там уже все вскипело. Ну, я не знаю, я не могу. А вы говорите, по блату, ты по блату еще не добьешься чего-нибудь. Память это надо империя. Гордость Тбилиси, ученый, который перевел на грузинской Илиаду и Одиссея, который доказал, что грузинский алфавит появился на 100 лет позже, чем было доказано. Ну вот сейчас его уже нет на земле. Память это надо империя. И вот тебя нет на земле.
та Смирна тебя не дождется, серебряный дождик прольется, и тут же растает в огне. И станет седая кура, метаться в тоске и печали. И женщина, как ее звали, оденется в траву с утра. И сядут друзья за столом, как вместе сидеть в уме, и скажут: не стало член томата, и свежится дом. И Лиза заплачет на взрыв, срываясь с дисканта на выдох. И был же какой-нибудь выход, бессильно она повторит. И Грузия горько вздохнет, и небо опустится ниже, и снова тебя я увижу среди ангелов, там, где восход. Ты не поймешь, когда случилось это, 82-й год. Ты не поймешь, я даже замужем-то 50 лет была, сколько раз я влюблялась, вы хоть так это нет, не пытайся еще это вычислить. Принимайте это как поэзию, поняли? Ты не поймешь, а то всегда... Теперь все будут наоборот. Вот вчера она обнималась с тобой, вы мне расскажем. А Марина и как знаешь, что с ним можно говорить? Ты не поймешь, когда случится это, но ты поймешь, какой ценой оплачена победа, ценой в грош. Во мне сейчас живет такая сила, такой разбой, что я взяла и разлюбила. И Бог с тобой, и Бог со мной. Стала ночь бездомной, а свет высок. Он льется с неба прямо на ладони и на висок. Он перекрасил золотую прядь в седую прядь. Как мне сейчас свободно и не сладко, мне передать. Было тогда непонятно, за что осенью лето, и почему-то не верил никто в таинство это. Люди пальто доставали теплее с мудростью лисьей. В парке старинном под шепот аллей падали листья. По октябрю налегке, без пальто, лето шаталось. Люди пугались, а это за что? Не полагалось. В золото крон, листопад берез, в сердце рассвета. Кто-то любовь мою перенес прямо из лета. И потихоньку поверили все. Это серьезно. Ландыши слез просыпались в росе, радуясь звезд.